Предназначена для хранения и подачи масла на стол, поможет сохранить его натуральный запах и насыщенный вкус. Ее можно использовать для сервировки завтраков и чаепитий. Стильный классический дизайн украсит праздничный стол. Ее размеры идеальны для хранения, она не займет много места на столе или в холодильнике. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на наш канал, не забывайте ставить лайки.